Ну рыбосюги, всем привет ну, вы как обычно на нашем канале ромахишин мы с ромкой вот всем приехали на рыбалочку кайфануть отловиться там он рыбка клюе давлюсь у людей карасик такой им на хороший залетел о панчики. так ребят перед началом видоса с вас лайкоса сразу подписок сразу же Подписота, Подписота. подписочка подписочка короче ребят приятного просмотра мы начинаем рыбачить а вы присаживайтесь поудобнее И далее. так удочки уже собрали штрички поставили ромка прикормку уже какую-то намешал, там сидел, что-то там химичил, струва что-то добавлял, отбавлял, что-то там нюхал, пробовал на язык. Короче, страшно людина. Сейчас что-то он опять майструет, что-то и что рассказывает. Кумец, ты мне скажи, мне нечего одеть на крючок. Что мне на крючок одевать? Пуфы. Куда? Чесночные. А, одень червоне этой чемодане кажется яком с червоном чемодане яком нахрен червоном чемодане о чем ты воин так ладно сейчас буду шукать пуфики и дальше уже будем включаться я уже как шушу набью покажу как правильно ромка там в прошлый раз в прошлом видео сказал что типа вот мы по особенному одеваем сейчас пуфики сейчас покажу как по особенному ну мало ли у кого-то вопросы были рецепт да особенный расскажи. рецепт рецептура ладно сейчас короче включимся когда уже буду насаживать сейчас найду эти пуфики и найдены все окей мы на это оденем два вот таких вот розовеньких короче смотрите в чем прикол берешь пуфик и просто его посередине хреначишь все вот так Видно, не видно, я не знаю. Короче, чтобы жало торчало чуть-чуть. И пужик был вот так одет. На верхний и на нижней Просто он его одевал немножко по-другому, но его одевал на, за краешек. А сейчас просто посередине. Тогда лучше засечки. Кстати, сейчас покажу при забросе. Сейчас мы забьем саму пружину. О, Ромка тут намешал. Шухай мы ранить. О, Ой, лепится хорошо, вообще шикарно. Так, короче, вставляете вот сюда вот крючочек, крючком вперед раз, чтобы при забросе не перепуталось. И два. Так, вставляйся. Есть. Опа. Вот такая красота получается. Такая презентажка. И сейчас вторую забьем, вторую удочку забьем и начнем забрасывать. Так сказать, первый заброс. А на эту мы насадим красненькие, они пылящие как раз. Вот такая красненькая штука. Оба. Так, на них мы оденем на ту розовые, а на это красное. Посмотрим, на что лучше клюет. И на ту будем переходить. Так сказать, надо экспериментировать. что-то крючок у нас разогнуло. Надо немножко подогнуть. Вообще-то его поменять по-хорошему. Ну ладно. Не, еще походят еще походит так ну так же сам забиваем так же самое э, вставляем крючочки ой господи вставляем крючочки в прикормочку чтобы оно не разлеталось так ну и первый заброс на сегодня ориентир дерево даже левее наверное вот туда это же левая будет левая будет так, пойдет. Первое готово. Берем второе. Оба, тоже же, видите, какая презентажка красивая. Вот это. Вы видели, что он со мной делает? Все, теперь сейчас сделаем натяжечки. И будет вообще генеромка там что-то на Это будет секретный монтаж, друзья. Это секретный монтажик. Такого ви ще не бачили. Спеціально на карася і на плотву. Ну, Якщо видно, напевно, що ні. Ну, якщо отакий монтажик секретний. <звіт> да, якщо на цей монтажик у нас сьогодні буде нормальне клювання і у нас буде відгукуватися рибка, я вам тоді все подробно розповім. Що за монтажик, я його... Сам придумал, ага, ну, <laughs> чисто, <да. laughs> можно сказать. Ну, выходя через своего досвиду. Ну, подивим, через он сегодня чи, він сьогодні, чи ні. Короче, такие справы. Так, три удочки закинули. В общем, у нас пружина с, б... с розовыми, пружина с красными и отводной на два крючка. Тут именно вот такая вот Ромка закинул, Мазамануху. и намотали. Вот, у нас мотыль кстати, вообще шикарнючий, прям

Не спеши, не спеши, дядька. Есть, есть, есть. Есть кто? Не знаю. Но он бач. А ну давай, признавайся, кто там. Кто а ну там? Давай, давай. Рыба. Ставим ставки. Итак, вот здесь вот. Карась. Платва. Нет, платва. лящ Плотва. А ну давай. В комментариях быстро пишем. Кто? Лящ! Карась, платва. О-о-о, ребят, не покажу. Ой, не покажу. Блин, ну Не покажу. Да не слышу хорошая. Ну ладно, покажем. Вставки, я думаю, сделали. Так, ты уже закрыл. Хорош. Не, ну, нормально плотвина такая. Зимова, давайте так. Не батон. Слухайте, ну, зимова плотвина. Да ты ж людям покажешь, что ты ее там. Ваще... не было, как минулый раз. Ну, был два. Да-да-да, <реш> трошки батареи 60 процентов что-то да, ну... что -то, блин батареи на холоде садятся. ладно короче красота да, да. ну что можно показывать это присмело? смело монтажик правильно не а не ну ладно давай сейчас нормально злому мы да. Тебе покажем ладно тюна отпуск и пошла ну а пошла пошла продолжим ловить далее поехали Ё-моё, ребята, вот это вот поклевака, мама моя родная. Это капец какой-то. Вот это да. Вот это да. Хаймены ранять. Ого! Там что-то такая сумасшедшая. Блин! Мама моя родная, это тихо ты! Иди сюда! Вот дает Дрозда! Я не знаю, что там, но это что-то нереальное, блин! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ребят, прикиньте. А, -а, -а щука, щука. <laughs> У -у -у. Вот так вот мы и ловим. Оп, сошла. Есть. <laughs> У -у -у. Та ты шо. Та ты шо. И Ромка ушел. Прикиньте. Вот такая вот килушная щучья. А пузо полной икры, наверное. Вообще кайф. И Ромка куда-то свалил, засранец. Обалдеть. Просто, гля. Ну это ли не кайф? Это ли не кайф? На пружину. Вот так вот. Ну что, рыбатюги? Вот так вот мы ловим на пружинке, ловим щук. Ну, на самом деле, там просто подцепилась мелочь какая-то. Влупила щука. Потянула. Просто кайф. Вы посмотрите, вон я в садочек забросил. Я. Вон она там плавает. Ромка... Ой! Ромка придет охренеет. Сейчас мы только дождемся, пока он придет. Пошел где-то дальше спрашивать, где там ложь ловится, где-то карасик или еще что-то хорошее. Просто зимняя рыбалка. Ну вот так вот. Кайфуха. Кайфуха. Вообще. Обожаю ловить щук. А на пружинке мы их еще не ловили. Ладно, ждем Ромчика, пока придет. Сейчас, ребята, мы его заснимем его эмоции, что я поймал. Он что не знает? Он то отходил. Все там? А то, что я поймал, он то не знает. А, ну, шо шо ты, а ты? давай, давай так. Что ты там на ходу? А ну. Ничего там на клее. Ага. Вот а знаешь почему? Че? Потому что я всю рыбу ловлю. Да ладно. Да я тебе отвечаю. А ну покажи. А ну пошли, охраняешь а ну, Вот давай. просто только той. Вот так, идем, идем. Глаза, чтобы заснять твои. Иди сюда. Иди, иди сюда поближе. Увидите эти глаза. Ах, <свят> яким ты поймал его? Бля. Ёп, <свят> блядь, красавчик просто, да, просто офигеть. Вот так вот. Ребят, вот видите, я, я специально ждал его эмоции. Охренеть, просто можно, я в шоке. На пружину. На пружины. Реально, Офигеть. я все заснял, реально. На пружину, и сейчас только, чтобы опять поклевка, хороший такой удар, но сход был. А был... К сожалению, да. На Пружину, но я начал бросать левее туда. И все, и пошла делать. И пришла жара по хате, чек-то. Пошла вода в хану, друзья, да, да. приехали по лови плоту карася В мантула щука Да Офигеть просто Там влупило так, я думаю, будочку удочку на нафиг Охренеть можно Ну короче там у хлопцев ничего не клея, они там карася шукает. На видны поведси ага. по А мы тут короче идут а, а, мы, а мы щук Я в шоке конечно да. В общем вот так, ладно ребят, сейчас перезабрасываем, ловим дальше, эмоции засняты, это кайфово Сейчас будем дальше ловить. Блин, мы надо на ведь сливный май, бля, что красавец, сказать. Красавица, а? Да не, ну красотка вообще. Не, мы ее вид пустим. А По-любому. Просто... просто мне надо было ромки показать. Офигеть. Я это. в шоке. Ладно, перезабрасываем, ловим дальше. А то только что была поклевка. Ну, сошло, зараза. Сошло. Офигеть. Хоть бы резаново, блин, все эти пружины тепляют. Ладно, ловим дальше. Чи не чита? Клює. А, Ромка зовет, говорит, Макс, я сейчас буду обед готовить царский, прям вкусный. Щось вот тут. мойо, опять же. Яйца, ветчина, сыр, салат, соус, огурець, помідор, лук. Ты що творить будешь? Неогомовна людина! Що можна сказати? Точно. Неугомовна! Що він там робить? Завжди щось там майструє. придумаю куховарить ага. Короче. Короче, балует меня. Вот. Балует меня. По <свят> Друга дружина, да? Не-не-не. Не поли контору. Короче, что-то он готовит и что-то будет очень вкусно. Сейчас я будет что-то Да? Да. Что еще не знаю, ну, подивимось. И теперь раз, два, и трис. вот это, конечно, красотища. Так, и тут. А -а -а, и помидор, помидорка. Да О -о -о, это да все. Да вы тут. только посмотрите на эту красоту, так солнышко закрою вообще просто. М -м -м. Так, ладно, сейчас он приготовит еще второй. Мы поим, пока оно горяченькое будет. А да, потом да. еще по одному, я думаю, сделаю. Да, сто процентов. Ну, короче, сейчас попробовать же надо будет первый кусь сделать. Но сейчас он немножко подостынет, а Ромка пока себе второй приготовит. И будет первый кусь. Так, ну что, друзья, Ромка доготовил себе тоже. Он сделал бутербродик себе сэндвич. Красивый. говорится, первый кусь. Он самый важный. Не, он, он важный самый. Да давай уже. Течет. Mm. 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 Я уже слюной пока тут не снимаю. Mm. Зишу просто. Ну что, пиды? Это просто не что. Ребят, рекомендую приехать кромки на рыбалку, чтобы он приготовил его. Очень вкусно. Та ти зараз скажеш, зараз народ буде дивитися тебе диви на рибалки, в мене так інгредієнтів не хватить. Це був сайгень. Так, ну, друзі. Я вже слюною просто зійшов весь. Просто слю, слюни текуть, я навіть розмовляти не можу. Тому я думаю, що кхе, зараз я також буду перший кусь робити. Поїмо. Е Пообедаем, короче, трошки, Да? Угу. Так, давай с камеры сюда вставляй. Дай хоть мне зробити перший кусь. Роби. Что я тут? йо моё На варганах, а ну. ага. Да. Угу. А я тебе о чем? Все. Агень. Mm. Что Есть. Есть. Ну, наконец-то. Ну, на нарешті. что Хоть такое, хоть что-то невеличко, но поймалося. Было, да? да? ну, такое. Ну, бьет, капец. Бьет хорошо прям. Дождались, наконец. -то. Ух, тих, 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 тихо, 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 мало, мало, тише будь. О, вот это Ты мой размер. размер да. Это мой размерчик, понимаешь? <свят> <свят> что значит сразу Не, ну, клевака? Ну, ну, О, друзья, вот такой вот мы размерчик ловим. Такая вот платвина, лентяй, дебела такая. Ну, Хороший. больше ладошки, Хороший. да, хорошая. Вот что значит вкусно пообедать. Хорошо по Кайфувати від вкусного, приготовленного, от этим дорогим чоловіком обіду. Я, щоб ви розуміли, з'їв ще по одному, ну короче, по два з'їли. Щоб ви розуміли, знаєте, мо, мо, можуть люди написати, ви там не тріснули, ми тріснули. Зразу вам кажуть, ми тріснули, тріщим зараз по швам, просто-напросто наїлися. А що тут от стоїть? Сидимо, перетравлюємо. Макс ще якось ворушиться, а я вже не можу ворушитись. Макса энергии больше надо. Просто нет, не больше а, надо, ты, она ты сжигается. Да. <laughs> да, да, да. Ладно, ребят, мы сейчас ее в торбиночку, вот эту красоту. И потом в конце, наверное, покажем. Хотя, что покажем. там показывать? Не, я думаю, в торбинку не, не требовалось да? Ну, там щука и есть. Мы ж в конце все-таки хотим вам показать щучку, яку поймали. А если туда плату закинем, там щука и там это самое. Ладно, не будем садистами, отпустим рыбку. О, о. Что скажи, ой. Ой-ой-ой. ой ой Не, ну ой -ой. <связь> хорошие. А ну. На папу. О, вот такая о, вот. Вот такая да. Да, Вот такая вот клюет. Наконец-то Ромка мой размер поймал. Ой, <связь> <не важно тебе>. <связь> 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 ходы то ладно бига. Наконец-то. Я зажды такую ловлю. Это ты у нас по мелким рыбам. Ага Не треба тут. О, тут все записано. Та він мене підставляє кожен раз, каже, давай підсікай, давай підсікай. Каже. Ну я підсікаю, там мала риба, а тут була твоя риба. Ага Друзі, ну такі, слухайте. Ну нормально. Отлично. Бомба. Якщо б сиділа на льоду, ще раз повторюсь, на льду. І така ловилася. Це просто, я не знаю, мрія кожного рибака В общем, ребят, перезабрасываем і ловим далі. Погнали.

-мо, карась! Не, не карась. Нет. Ой, хороша плотвина, слухайте. Хороша, хороша. О. Слухайте, не, ну? Конечно, пока я сбираюсь. Ребята, ссылка в описании, в описании, в описании. если ч. Русик каже хлопцям, після цього видео поставлю ссылочку на канал хлопців. Хлопці надо было після цього выгнать, короче. Да, не позорно, конечно, но не, Да хорош, а ну покажи так вот, на камеру. Вот так вот. Пиде, О. Пиде, пиде. Вообще ну? шикардос. А це розмір, это размер, я понимаю. разумею. Да уже больше. Же. Ну, уже ну, больше. Да больше уже. Уже больше. Да. Мы верим, Вот такие справы, друзья. Вот такие справы. Ловим, работаем. Бачите, после обеда подкрепились трошки. Так, покажи, что я выкидываю. На что ты ее выкидываешь? Отпускай просто. Не викидуй. Ну я в тому плані, що ми не торбимо. Не торбимо. <рес> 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 ну шо? Є. Yeah. О, дай вижу, що є. <рес> Там смикать до такої степені, що капець. Коротше, прикол ще скажу. Закинули, десь хвилин 15, вона наклевала взагалі зовсім. Думаю, зроблю один оборотик. Пошевелю, можна так сказати. Uh -huh. Наша валив. <рес> Ответный, только не так, как и русик ловы, а спокойный вид видны. Значит, <laughs> ленивый вид видны. Это точно. Ну вот, лайфхак в теле, как говорится. <laughs> Ладно. Сейчас будем дальше что-то пытаться ловить. Надо ж Руслану показать, как рыбу надо ловить, правильно? Правильно. Ну, а всю рыбку, как завжди, не, воду. не в торбу. Да. Ой-ой-ой ой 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 Що там, Руслан, а? Лящи пішли, да? І он там дубасить один, Дубасить другий, Знімає третій. Я вже, бачите, вже трохи утеплився, тому що вітер такий, що просто жесть якась. мало. Тихо, тихо, О, тихо, стандартная плотва. Стандартный, хороший такой размер плотвы. Он шикарно. Просто-напросто бомба. Вот это крупняк пошел. Да. Пошел, друзья, крупняк. Так что все на Днепро. О, хорош. Стандарт вообще кайфуха. Просто кайф. Бомба. Да. Друзья, это я разумею рыбка. Сейчас я ее отчиплю. Так, мотылька не по О, так, ты что, еще и мотылек остался. Вообще просто огонь. Да. В общем, мы с Ромкой уже все, уже, наверное, отловились. Тут приехал браконьер. А, давай, До рыбу он это какие торбы да торбы рыбу, короче да. жизни а перекидываю постоянно короче. Путает, короче ну короче вот да. такие справы друзья будем наверное собираться доехать да, уже наверное да ну, не ну мы ее что ну треба ж давать людям нормально отрыбачиться ну да хай не, не хоть нормальную рыбу нормально отдохнули нормально кайфанули пообедали да. рыбку половили рыба ловится то мы еще сподобалось данное видео Подобайка, подписка, комментар ну и до, до встречи В наступной, наступной серии серии всем пока всем пока я уже здесь собираю удочку тут ромка кричит макс бегом бо рыба идем смотреть что ж там за монстр такой. о русика размер. А, ну да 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 ну, сейчас садочек ему кинемо заторбимо рыбку я Нет. помню там ну, а шо? <laughs> Там вообще щука тика одна наша и все. Ну короче, рыба, рыба ребят, ловится. Ловится. Тики закинул слушай. Тики Поэтому собираемся уже дальше. Теперь точно, ребят. До встречи в новой серии.